Вот сейчас мы находимся в музее вертолетов. Смотрите, какие вообще огромные вертолеты. Настоящие. Черная акула. Ну, пилот. Это был зеленый цвет. Это сейчас белый. Хеликоптер. Ну, тут два пилота и экипаж еще. Баки по 350 литров соляр бензина заливается в каждый бак. Вот это военный. Маленькие моторы. Тоже два человека и экипаж. С обратной стороны найду. Такие снаряды. Бомбочки. 3 с одной, 3 с другой стороны. Как кузнечик выглядит. Зелененький он был. Он тоже немецкий. Это тоже немецкий. А здесь можно спокойно сесть с него. Посидеть. Можно полетать на нем. Вот я сажусь. Вот так вот он управляется. Видите? И здесь ногами можно его налево-направо поворачивать. И вот будете смотреть, в какую сторону он полетел. Вот видите, я сейчас приближу этот экран. Вот смотрите, сейчас вниз полетел, вниз. Вот он. Сейчас на разворот. Вообще здорово, особенно детям нравится сделать удовольствие. На нем может любой человек полететь. Ладно, побаловались немножко. Пойдем дальше. Вот на этом экране телевизора можно смотреть, как вы можете управлять вертолетом. Это акула какая-то. А, это ошибаюсь, это тигр. Немецкий вертолет тигр. О, какой огромный. Но самый огромный еще впереди. Сейчас покажу его. Проходим. Вот он, красавец стоит. Та-дам! Вот он. Он спасал людей, когда было наводнение в Хамбурге. А вот этот вот американский. Да. Супер. Супер, супер, супер. Ну тут 3 человека экипаж. Что там третий делает, я не знаю. Достаточно 2 человек. Вот смотрите, он стоит и летает на вот этой летающей тарелке. Ну, это двигатель в разрезе. Дальше пойдем.
какой одноместный и большенький, без дверей, без окон, без дверей. И тут 3 человека еще можно взять с собой на этом вертолете. Вот этот красивый. Мне он так понравился. Вот этот еще больше немецкий. Сейчас мы на 1-м этаже. Смотрите, какой красавец. СССР. Что, не ждали увидеть здесь СССР? Я тоже. Вот знак Аэрофлота. Та-дам! Но это уже немецкий. Вообще огромный военный. Смотрите, какой. С пушкой. И вот здесь вот пулемет ставится впереди. Крупнокалиберный. Тыдин. Вот здесь бомбы. Две с одной стороны, 2 с другой подвешиваются. Ну а дальше проходим, смотрим. Та-да-да-данс. Вот какой вертолетик. Вот у него 2 фары здесь. Вот у него. Но самый большой это вот этот вертолетище. А сейчас посмотрим, что там внутри. Ну там человек лежит, видите, вон там волосы больного. Вот 2-й ярус. Можно смотреть. Вот этот самый большой. Вот этот самый большой. Как его сюда затащили? Ну, лопасти по-всякому снимали, а потом только его сюда смогли поставить. Та-дам! Та-дам! Вот сейчас покажу вот этот вот вертолет К-26. Смотрите, как он выглядит. Это российский вертолет. Вот он. Камов К-26. Вот я обойду его кругом. Вот сейчас так внутри он выглядит. И вот здесь вот что-то еще раз. И вот изобретатель русский, изобретатель Камов Николай. Вот он этот изобрел вот этот вертолет. Смотрите, в 1948 году еще. По-немецки написано, я быстренько на русский перевел. Ну все, заканчиваем нашу экскурсию. Вот смотрите, какой интересненький вертолетик. Так.
Oh, Papa, da vorne ist ein Stau. Вот это вот детский. Киндер. Вот это вот двигатель. Вот он полетел на спину. Повешен. И вот на этой вот он полетел. Может летать спокойно. Ну все. Заканчиваю. До свидания. Кому понравилось видео, ставим лайк.